Юрий Зименко, дизайнер интерьеров, человек, который в профессиональной среде известен как, как человек с безупречным вкусом. Я лично это слышала, когда вот вчера на открытии нашей выставки, один из молодых дизайнеров, глядя на Юрия, по сказал, что ну, если это Юрий Зименко, то значит все будет безупречно, потому что такого вкуса, как у вас, нет ни у кого. Юрий – победитель многих международных и украинских конкурсов интерьерного дизайна. И когда смотришь на фотографии в сети тех проектов, которые он делал, я лично не могла оторваться настолько захватывающе, это настолько э, шикарная и, и такая вот мощная подача, э, настолько э, цвета, настолько фактуры, настолько формы друг с другом гармонично взаимодействуют. И конечно же в каждом из интерьеров есть произведение современного искусства. Как Юрий их выбирает? как он сотрудничает с клиентами в этом отношении, какие сложности ведь, может, возникают в данном вопросе. Об этом нам расскажет Юрий в своей презентации. С какой позиции подходит дизайнер интерьера к выбору предметов искусства? Какие у нас есть сложности и почему мы заключены в рамке выбора? Чаще всего, ну вот первое, буду, я, я буду, наверное, быстро ускоренно рассказывать, недолго останавливаться на каждом из э, моментов. Первое. Мы начинаем работать с любым... А, ну, с любым проектом это планировочное решение. Планировочное решение это уже то ограничение, которое впоследствии будет влиять на выбор. Будет там искусство или не будет искусство. Есть функциональные вещи, которые размещены по периметру помещения, это окна, двери, это какие-то функциональные места хранения, это ну, есть различные зоны, не буду объяснять. И они уже сокращают то полезное пространство, которое можно было бы занять высоким искусством. На следующий момент. Ничего не слышно. Я буду немножко от себя говорить. Выбор стиля. Это ниже. Выбор стиля. Вы да, будете то, что еще одно из влияний и как бы ограничений, это выбор стиля. Понятное дело, я лично работаю во многих стилях в, в дизайне интерьера. Это и современные, и классические. И если уже заявлен определенный стиль, конечно же, он за собой будет подтягивать то искусство, которое будет ближе к этому стилю. Ну, если его как бы делать рафинированным. Есть разные ситуации, разные подходы я еще позже расскажу о клиенте. Вот. Следующий момент это распределение объема. Да, распределение объема. А, очень важно в моей, и моя задача, это в интерьере создать правильное гармоничное пространство, с правильными объемами гармонизировать это пространство. И если где-то у нас есть крупный объем в пространстве, и напротив он должен быть поддержан какой-то другой формой, это тоже влияет на размещение предметов искусства. А, поэтому э, у меня да, такой циничный подход, э, э, те места, которые остаются впоследствии, мы э, уже тогда переходим к подбору этих работ. И еще один пункт у нас э, – цветовое решение. Цветовое решение. Да. Конечно же, у клиента есть э, изначально задача и предпочтение, в каких цветовых решениях он предпочитает находиться. На это влияет еще выбор тех натуральных материалов, которые заложены в основу э, интерьера, э, которые продиктовывают потом эти цветовые решения. И, конечно же, например, какие-то... У меня был опыт э, с работами из Азии, они очень яркие по своему э, цветовому решению. И э, в нашем регионе э, вот э, с такими принятыми уже Негласно узаконенными цветовыми решениями, да, когда люди тянутся в совершенно другой э, степени э, насыщенности цвета, они э, сложно вписываются, потому что под них нужна определенная поддержка в текстиле, либо в стенах, для того, усилить этот фон, для того, чтобы они не перетягивали на себя все внимание готовность воспринимать искусство интерактив. Теперь пару слов о том, как в принципе стоят дела у нас на сегодняшний день на рынке, да? Есть очень много клиентов. Ну, во-первых, мы сейчас говорим о частном интерьере, мы спустились как бы, на вот эту вот ступень, когда глобально было рассказано об искусстве и все это вот какая-то машина, как, какие-то деньги, какие-то возможности, какие-то невероятные красоты, да, и мы сейчас э, вот эту часть искусства и желание э, клиента иметь под частицу того э, у себя дома. У каждого есть свои возможности, э, готовность к этому. Э, не у многих есть готовность вообще воспринимать какое-либо искусство. Э, нет э, знаний, нет желания э, знать это, и может быть э, поэтому из-за этих незнаний у человека, у людей есть страх что они ошибутся, кого-то рассмешат этим, в первую очередь в себя. В нашей стране это сложно, потому что э, недостаточно образования, недостаточно осмотренности, недостаточно желания войти, вот, посещать галереи, знакомиться с Иисусом для того, чтобы его э, иметь в своей жизни. Да? Поэтому мы сейчас говорим о том, что э, это... Та частица, что мне удается сделать иногда, совершенно стерильного, скажем так, человека, который абсолютно не готов к восприятию любого а, искусства. Там и вот есть я, у меня даже есть примеры, когда примитивное восприятие. Сначала мы начинаем с букета сирени на фоне Андреевской церкви. Да, и ну, для меня это вот нижняя, нижняя ступень. Да, но человек должен с ней пожить для того, чтобы перейти, перейти к следующему. И иногда тратят огромные деньги на интерьер. И речь идет там иногда о сотнях тысяч, да, и десятки тысяч долларов. Мы вот начинаем с такого примитивного уровня познания искусства, которое, не пройдя какие-то этапы и насмотренности, не можно предложить ему даже, он этого не понимает, то, что я бы хотел предложить. Это о готовности клиента. Но еще при всем этом, я, там уже в конце написано, еще должна быть готовность дизайнера воспринимать это искусство. И э, есть разные ситуации, есть когда клиенты больше понимают в этом, и дизайнеры меньше и боятся, и не предлагают, и обходят эти пути э, таким образом для того, чтобы не попасть в бросах, потому что сами не интересуются. Может быть, не воспринимают, может быть, не любят, ну, тут разные причины. Но либо решают а, наполненное пространство другими а, какими-то приемами. Вот а, что там у нас? Еще? В Почти не освещаем Да, но ну, это то, что, о чем я начал. Это вот сирень. Не люблю лиц людей, поэтому давайте вернем их спиной к нам. А, вот не предлагайте мне темные тона. То есть сюжет, эмоциональная составляющая, размер картины, цветовое решение. Это я все перечисляю в рамки, в которых нахожусь я, еще нужно продвинуть что-либо для того, чтобы он вообще хотя бы хоть как-то мог этим заинтересоваться. Но это я говорю о частном, частом, часто встречающемся случае. Конечно же, есть и другие клиенты, которые начинают с того, что они обращают внимание, что мы делаем искусство. И если я вижу человека в гармонии с тем, что он заявил, в гармонии с той архитектурой, которую он э, заявил, что он хочет иметь, это м -м, свободное пространство, это современный интерьер, э, то совпадают ценности его, его восприятия и в архитектуре, и предпочтения в искусстве. И тогда, конечно же, и, и, и это пространство, и, и архитектура дома в дальнейшем дают хорошему результату и наполним, ну, как бы, это уже другой подход. Поэтому на начальном этапе, когда мы знакомимся с клиентом, действительно видно его готовность, его желание, и от этого выстраивается и дальнейшее, как мое продвижение. Вот. Но э, я вам хочу сказать, что в 90% моей э, практики э, я затаскиваю туда искусство, но да, мотивируя не тем, что оно, оно должно быть там. Э, выстраивая так, что э, клиенты воспринимают это как поддержку того интерьера и создание какой-то вот, э, новой атмосферы. Очень сложно э, попасть свою эмоцию, чтобы она ее, очень сложно попросить этого решения. Сюжет, который не раздражает, там не один член семьи, еще есть подсказчики, а еще самые злостные подсказчики это друзья, завистливые, которые не могут пережить дорогой интерьер еще, есть пола, чтобы а Вот, Ну вот в данном объекте я считаю, что это абсолютно интерьерная вещь но вписано это, счастливый заказчик. А здесь есть э, работа ГИР, в про личности, это вот стеклянные э, такие вот работы из стекла и микрошевича работа же, Очень понравился сюжет Тередора, заказчик цветовая гамма. Э, вот, как бы я считаю, что интересная Да. Это этот же объект, прихожая, <свят> опять Микрошевич, а -а -а и вот такое решение, как бы, из какой-то части искусства а в да? Настолько, насколько это возможно. А -а это другой объект, здесь, кстати, клиенты были более а -а раздвинутые запросы запросе а, шли а, на, на то, что для них искусство являлось а, таким важным фактором, где-то они пожертвовали даже построением пространства какими-то функциональными вещами, ради того, чтобы это было стильно, чтобы это было, чтобы им нравилось. И вкус у людей ну, очень хороший. А, я доволен сотрудничеством с такими людьми, потому что они... Ну, ты делаешь, что нравится тебе заказчику, можешь предложить какие-то смелые вещи. Ну, это не будет с на фоне английской далеко, и мне приятно, конечно же, работать с ними. Ну и кресло, быть тоже, тоже -то в на нашей выставки, видите, одна, одна еще иллюстрация, то есть, точно так же, как мы совместили а, предметы а, и с, с искусством, да, они также работают и в интерьере, они друг друга усиливают, Между да? между ними есть дело. Для меня очень важно, чтобы то, что находится в окружении, ничего не деминировало для вот дизайнеров. Ни предметы, ни цвет, ни э, картины, ни, например, какой-то крутой экземпляр. То есть все должно друг с другом подружиться, общаться и не мешать э, воспринимать это пространство. Ну и, э, конечно же, интеллект говорит а, ну, там, о законе если заказчики были честны с потому что чаще всего а, заказчик а, хочет оказаться какого-то кем-то, а, но а, некуда разобраться а, в себе, а, что он любит, кто он есть а, и какие у него ценности. Это продолжение этой же квартиры. А, вот, а, все работает, все завязано абсолютно. А, и, желание заказчика в каждой комнате иметь какую-то работу. Опять-таки, это же объект, опять-таки, все работы, которые были показаны, я не назвал, это вам ваш это был художник. до этого не прошедший, но я как-то это сложилось, что у меня все белорусские художники, между прочим, тут есть не, не, название картины, это из-за сейчас в Минске, я не смог связаться. Uh, выписать uh, название для презентации по uh, опять такие же сюжет. Опять культовый предмет uh, дизайна uh, Банакота. Да? Uh, и еще одна работа из этого же объекта. А, следующий объект, опять этот же автор, а, я немножко о своем, да, там сейчас еще не об искусстве, а о а моей а, мотивации, почему я выбираю то или иное искусство. Современный свет интерьера очень сложно выбрать, когда заполнена вся а, а, все полотно цветом и все плотным. Да? И а, мне нужно было по легкости помещения по стилю для того, чтобы это был разряженный рисунок, чтобы э, свет был э, не емким, не, не, создавал четкий квадрат, а находился в центре композиции каким-то разряженным способом. Поэтому здесь у меня был вот выбор в данном случае, напал на эту работу, чтобы она вписалась, потому что недостаточно всегда места для того, чтобы полная картина работала. Для нее нужна удаленность, чтобы ее осмотреть. И это тоже важно. Например, картина от белоруса нужны метры, для того, чтобы отойти и увидеть работу в вот выигрышном позиции. Да? Не всегда помещение <связательно> это позволяет. Это этот же объект, э, замечательная работа э, Вашкевича, называется физкультура, это дитик. не нужна была горизонталь, очень длинная стена, по-моему, полисающая писалась, но вот я бы сложно представлял там что-то другое. Опять-таки, это, это же объект, работа Пилка. Это э, наша вот, э, работа с э, Александром, купленная в, в интерьер, э, тогда давно работа белоуса, называется Хабаря. Но здесь было для нее достаточно пространства, для того, чтобы она здесь зазвучала э, и по масштабу, и по сюжету, и по настроению, и по восприятию клиентами. Вот, поэтому я считаю, что здесь это очень удачный у нас такой взаимодействие между интерьером и искусством. Еще один момент, где просто вывести эту картину, было невозможно из интерьера, но к ней морально не было этого То Все слышащие ухо ее напрягала, вот ей хотелось более чего-то воздушного, цветочного, и понятного. да. Я сфотографировал эту картину. К сожалению, они ее не оставили. Но так как она, она соединила, завязала в одну точку вот, весь интерьер, вот сложно было бы что-то найти а, из предметов, из дизайна, даже, чтобы так увязать все, что там было вокруг, а, вот этой работы. Еще один пример, когда а, я, к сожалению, почему-то не дал а, а, общий план. Но если вынести эту работу, вот да. рушился весь интеллект. То есть бывают такие ситуации, когда последние точки связующие, эмоциональной, цветовой, вот по объему, по настроению, вот является предмет искусства, который завязывает весь разговор, который есть вокруг. Вот это тот же случай вот в этом интерьере. Это был Никошевич, а это Гриневич. Исповедь, э -э да, вы меня можете обвинить, что здесь идеально подобрано под шпон полисадра, но э я вижу еще плохого, когда настолько гармонично и идеально э -э живут вместе да, и искусство, и то, что его окружает. И я хочу сказать, что правильно подобранное и одно, и другое усиливает действие друг друга. И это всегда только выигрышно смотрится и для искусства, и для интерьера. А другой пример э такой смелого <класс> <связывающий> яркого объекта, который у нас был в такой стиле а, здесь были сделаны работы только заказ, потому что такой яркость степени, яркости, яркости картин на рынке мы не нашли, поэтому мы нашли предложение, которые работают с такой сестрой и он сделал нам ну, такие замечательные работы, которые опять в интерьере Насколько я знаю, это любимые э, актер и да, это <говорили> э э единственный. Как бы жители этого пространства, они любят э э, этих актеров. Это этот это же интерьер, но здесь потрясающий, это Дима эт Крашевич. Вот. Э э он не делает картину было. Это просто вот, а, Ты идешь ну, в галерею, да, ты представляешь место, где это может быть, ты видишь, что это просто вот туда и э, берешь эту работу, мне кажется, что от этого все увидел. А, это еще один объект, он такой американской классики, прекрасная работа ныне в УЗИ Леонида Шевича, выполнена в таком разы, как в образах Мадонны э, Мадонны классической и современной поп-артистки. Очень интересная работа. Ну, в принципе, я как бы иллюстрации закончил внезапно, да. Но я а, вот сказал то, что хотел сказать, то есть моя задача, миссия, да, мне бы, конечно, хотелось побольше иметь заказчиков, которые относятся к прекрасному, более продвинуто, более подготовлено, с хорошими знаниями об этом и уже сформировавшимися вкусом и э, ценностями. То есть для меня важно, э, то есть чем больше человек определился своими ценностями, и он их транслирует, и он об этом говорит, он их осознал, тем легче создавать для него пространство, которое в дальнейшем будет и хорошим по уровню, скажем так, да, восприятия и всего там, того, что там находится.